Я сегодня работала с одной девушкой, и там куча говна внутри. Это не про говно, которое мы с вами понимаем, а, поступается из внешней, из внутренней среды, а говно в голове. То есть человека столько всяких убеждений, которые ему мешают жить, то с этим всем невозможно. Это нельзя, это осудят. Если так делать, то что-то еще. И это все внушение в основном из семейных моментов и из масс-медиа.